Уважаемые школьники, сейчас мы проанализируем одну работу, посвященную медоносным растениям окрестности села Кызылсыр Намского Луса. Что интересно, работу выполнили ученики из разных школ. Это первая Коммосанская школа и ученики школы АИКГТ города Якутска. Это очень радует, потому что такие работы стали проводиться совместно. Медоносные растения, они очень важны в местах, где создаются пасеки. Сейчас интерес к пасекам, к семьям пчел, которые умеют за короткое якутское лето делать определенный набор меда, повышается. И вот здесь мы видим результаты изучения кормовой базы пчеловодства в окрестностях села Первых Омустах Намского Луса. Здесь находится пчеловодческая ферма Квинтекта. И это одно из крупных пасек в Якутии. Здесь более 60 пчелосемей. В том числе есть эти семьи школьные. То есть они тоже поддерживаются и потребляют, наверное, используют, приобретают, покупают. Это работа геоботаническая. То есть ввели учет. Состав медоносных растений они разделили на 4 группы по времени их цветения. Весенние медоносы, раннелетние медоносы, летние и позднелетние. И каждый из таких, так называемый феноспектр, по феноспектру, их определили те или иные виды. То есть вот здесь геоботанические и флористические исследования проведены и разделили все медоносные растения на группы. Конечно, наибольшая часть растений, они летнего цветения, но для работы пчел важны все аспекты, и ранние летние, и поздние весенние, и так далее. И кроме этого было изучена надземная фитомасса медоносных растений. Было изучено 6 видов, и была подсчитана общая видовая надземная масса крупнотравных растений медоносных и определена их урожайность на гектар. То есть это есть определенная методика, измеряется на определенном количестве квадратных метров, потом умножается на площадь гектара. Самым интересным аспектом является то, что определялся урожай меда. В зависимости от погодных условий, и выявлена такая закономерность, что во многом зависит от количества дождей. Было больше 70 мм в летний период, это считается благоприятным для растительного мира в целом и для медоносных. А вот в 2018 году выпало 53 миллилитров осадка, и это уже вроде бы на 17 меньше, но уже, кажется, повлияло. Солнечных дней было меньше, средняя температура воздуха была тоже ниже. Поэтому, видите, метеоусловия оказались очень важными для развития медоносных растений, соответственно, и для работы пчелосемей. Урожай меда якутского был показан сколько, и вот в частности мы тут имеем такие интересные цифры, что в 2017 году больше тонны было собрано, а в 2018 году 288 килограмм. То есть в 4 раза меньше получилось в год, когда были неблагоприятные условия для сбора меда. И еще есть наблюдение, что мед по цвету тоже отличался. Прошлогодний мед, то есть 2017 года, был светлый, а 2018 года он уже был темного цвета. То есть вот эти наблюдения, они жизненные, они фактические, и больше никто, возможно, пока такие наблюдения по медоносным растениям не проводил. Я тоже вот так на скидку не помню, чтобы кто-то
описывал где ботанические работы с позиции вот этой цветоносности. Ну и имеется заключение, выводы. Были заложены площадки, установлены составы медоносных растений, материал для гербария и изучена надземная фитомасса медоносных видов. То есть эта работа посвящена кормовой базе, и это тоже очень важно, потому что, опираясь на такую работу, в следующий раз надо примерно в таких местах, с такой продуктивностью, с таким набором видов растений, тоже устанавливать такие места. То есть выбор места тоже очень важен, потому что от состава видов, от их разнообразия зависит как бы и благоприятная работа пчелосемей. То есть работа такая прикладная, практическая, ну и вот уже ребенок знает, что боярышник, шиповник, смородина, они хорошие медоносы. Здесь яблони даже имеются в первом хомостахе. Поэтому виды растений, которые нужны для пчелы, уже все знают. Работа была выполнена рядом учеников, и эти ученики – это будущие потенциальные, может, специалисты аграрной области и в области пчеловодства. Я желаю им удачи. Они в маленьких классах, 5, 6, 8. То есть я думаю, что все у них впереди, и наблюдая за поведением пчел, поведением в зависимости от видов растений, это будет очень интересная работа пионерного плана. Я еще такого типа работ не видел в Якутии, но знаю, что, например, в Башкирии достаточно много плотно изучают данные работы. То есть надо познакомиться с этой литературой. Башкирский госуниверситет, у них имеется целое направление, и делая работы по аналогии с Башкирией, можно получить довольно много интересных данных. Консультируют работу коллеги, сотрудники Института биологических проблем приоритизованной сибирского отделения РАН, которые тоже можно обращаться для консультации по похожим тематикам. Спасибо за внимание. Удачи.